Добрый день, с вами Промэлектрика. Представляем контактор безопасности Allen Bradley серия 100S. Имеет европейский сертификат для применения в системах безопасности. Устройство рассчитано на нагрузку до 12 ампер. Напряжение катушки управления от 12 до 400 вольт в зависимости от модели. Номинальная мощность включения электродвигателя до 5,5 кВт. Прибор имеет 3 силовых контакта и фронтальный блок дополнительных контактов. Конструкция позволяет установить пневматический таймер и тепловое реле по номиналу электродвигателя. Мы можем собрать реверсивный контактор или набор для включения по схеме «Звезда-треугольник». Установка на DIN-рейку или винтовой монтаж к панели. В наличии большой выбор контакторов и дополнительного оборудования к ним.